Это у нас летчик-наблюдатель в Черемховском районе возвращался с действующего пожара по маршруту и увидел, как поднимается дым недалеко от маршрута. Он свернул с маршрута, согласно инструкции, и как раз увидел, как УАЗик зеленый «Хантер» с багажником на крыше стоит возле лесного насаждения, которое как раз прямо при нем и разгоралось, как видно на видео. Там были некие люди, которых тоже видно на видео, которые при виде самолета сели в свой автомобиль и начали удаляться от места возгорания. То есть подожгли в 3 местах, специально подожгли те кучи, которые оставались при заготовке на перегнивание, которые были как раз сухие, и подожгли лес в тех местах, особенно, что говорит о том, что это было сделано специально, где болото. Мы этот пожар на сегодня локализовали. Площадь очень большая, потому что сильно большой был поджог. Сейчас площадь уточняется, порядка 2000 гектар она сейчас находится. И именно в тех местах, где самое болото, мы не смогли там тушить ни на бульдозерами, ни тракторами, мы их всех поутопили. Поэтому всю работу делали вручную. Огромную площадь вдоль болота, и плюс сразу была угроза населенным пунктам 2. То есть пожар распространялся в те именно направления, и где и техника не сделать, и населенные пункты есть. Поэтому с трудом справились с этой задачей, чтобы защитить населенные пункты и сильно не распространить пожар там дальше река, если бы перешел за реку Белую, по-моему, то последствия были бы гораздо больше. Но при патрулировании он шел уже на посадку по маршруту по окончании, поэтому двигаться совместно с этим УАЗиком, проследить, куда он пойдет, не было возможности у летчика-наблюдателя. Поэтому все материалы мы передали в полицию сейчас, может быть, по сотовому телефону или еще по что-то смогут определить, кто был в этот момент в тех координатах, которые находился УАЗик.